международные, всероссийские, республиканские. Всего мы провели 587 крупных спортивных мероприятий. Мы достигли в этом году завоевания в официальных соревнованиях 203 золотых и серебряных медалей, начиная с чемпионата России, чемпионата континента и мира. Каждым годом улучшается массовость занятий, регулярных занятий физической культуры и спорта. Особенно популярным стал в республике скандинавская ходьба среди ветеранов и любителей спорта. Год аграрии завершаем хорошими успехами. Я хочу объявить, что наше спортивное общество «Урожай» заняло первое место в России. И это, значит, было озвучено, когда приехал министр сельского хозяйства Николай Васильевич Федоров в городе Якутске. Я всех поздравляю и желаю, чтобы сегодняшний успех, который вы сегодня имеете, работало на будущее, чтобы наши спортсмены на следующий 2015 год достигли больше успехов, радости приносить в нашей республике. Желаю всем удачи, успехов, здоровья! Год для национальных видов спорта стал особенно ярким, запоминающимся и, наверное, войдет как одна из золотых страниц истории спорта в нашей республике. В этом году мы получили изменения в новом федеральном законе о физической культуре и спорте в части развития национальных видов спорта. И сегодня мы можем сказать, что национальные виды спорта, как и раньше, открыты для всей России, для всех субъектов. Поздравляю вас всех с 2015 годом, желаю успехов и удачи. В этом году, уходящем 2014, вы знаете, что впервые проходили зимние Олимпийские игры и Паралимпийские игры, на которых сборная России показала отличный результат и показала и доказала всему миру, что мы сильны всей страной. Хочу сказать, чтобы они также в будущем могли пополнять ряды сборной России и с уверенностью доказывать, что именно в нашей республике растут те ребята, которые с гордостью несут знамя нашей Родины. Год уходящий, год олимпийский. Как уже было сказано, впервые у нас в России прошли зимние олимпийские виды спорта, ну и Паралимпиада. К сожалению, на этих Паралимпийских зимних играх от нашей республики никого не было. Но мы не горюем, потому что все у нас впереди. И потому что и в этом году наши паралимпийцы, судолимпийцы по адаптивным видам спорта показали высшие достижения не только в нашей стране, но и во всем мире. Еще раз всех поздравляю с этим прекрасным праздником. Желаю всего самого наилучшего и высоких достижений. Спасибо. В начале 2015 года в Государственном собрании Федеральной Республики Саха-Якутия
планируется принятие двух законов республики. Закон о тренерах-преподавателей и закон о национальных видах спорта, которые прошли все согласования на всех юридических инстанциях и в правительстве Республики Саха-Якутия. Принятие этих двух законов будет способствовать развитию спорта, в том числе повышению заработной платы тренеров детско-юношеских спортивных школ и развитию популяризации наших национальных видов спорта на уровне Российской Федерации и мира. Очень много было сказано сегодня за спорт. То, что мы провели очень много крупных спортивных, международных и российских соревнований. Но я хочу в этот вечер сказать одно. Очень много раз я выходил также на эту сцену, становясь лучшим спортсменом года. Но мне сейчас вдвойне волнительнее вручать нам эти награды, чем получать эти награды. Поэтому, вот, дорогие друзья, разрешите мне сегодня вручить награды самым-самым лучшим спортсменам нашей республики. На 10-й строчке рейтинга лучших спортсменов республики Татьяна Григорьева, мастер спорта Республики Саха-Якутия, чемпион Республики Саха России, чемпион первого чемпионата мира, тренер мастер спорта по пауэрлифтингу Дмитрий Александрович Григорьев. На 9-й строчке Виктор Рассанев, вольная борьба, мастер спорта России международного класса, бронзовый призер чемпионата России, победитель международного турнира памяти Дмитрия Георгиевича Коркина, серебряный призер международного турнира «Шахтерская слава», победитель международного турнира имени Степана Саркисяна, серебряный призер международного турнира на призы президента Бурятии, победитель международного турнира «Монгол Опен», тренер Иван Иванович Дмитриев, заслуженный тренер Республики Саха-Якутия, отличник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия. На 8-й позиции Николай Стручков, шашки, международный гроссмейстер, чемпион мира и Европы по русским шашкам, тренер, заслуженный тренер Республики Саха-Якутия, отличник образования Республики, отличник физической культуры и спорта России Василий Иннокентьевич Кононов. На 7-й строчке рейтинга Денис Андреев, кикбоксинг, мастер спорта России международного класса, чемпион России и Европы, серебряный призер Кубка мира, тренер Андрей Васильевич Алексеев. На 6-й позиции Руслан Моисеев, тхэквондо, мастер спорта России международного класса, бронзовый призер чемпионата Европы, тренер, заслуженный тренер Республики Саха-Якутия, отличник физической культуры и спорта Республики Яков Васильевич Гаврилев. Третью строчку занимает Евгения Холоднов, легкая атлетика, заслуженный мастер спорта, чемпион России, победитель чемпионата России по мишени, серебряный призер чемпионата Европы, победитель зимнего Кубка Европы по метаниям, 4-е место на чемпионате мира по мишени, победитель международных турниров, тренер, заслуженный мастер спорта, заслуженный тренер СССР, олимпийский чемпион Бондарчук Анатолий Павлович и мастер спорта России, заслуженный тренер России Голодков Николай Александрович. Вторую позицию в рейтинге лучших спортсменов по итогам года занимает Василий Егоров, мастер спорта России международного класса, чемпион России, победитель международного турнира класса А, победитель чемпионатов России и мира среди студентов, победитель спартакиады молодежи России, тренер, заслуженный тренер ЯССР, заслуженный тренер Республики Саха-Якутия и России, почетный работник физической культуры и спорта Республики Артур Иннокентьевич Пахомов. Лучшим спортсменом Республики Саха-Якутия 2014 года признан Владислав Андреев, вольная борьба, мастер спорта международного класса,
чемпион Республики Беларусь, бронзовый призер международного турнира на призы Александра Медведя, бронзовый призер чемпионата мира по вольной борьбе. В настоящее время спортсмен находится на учебно-тренировочных сборах в Республике Беларусь. Тренер, заслуженный тренер Республики Саха-Якутия, заслуженный работник физической культуры и спорта России, отличник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия Валерий Петрович Перемясов. Все лучшие спортсмены этого года являются спортсменами-инструкторами школы высшего спортивного мастерства «Кузницы чемпионов». Аплодисменты, друзья, лучшим спортсменам республики. Подведя итоги 2014 года, мы сегодня можем говорить именно яркой страницей войдет планете Земля Сочинская Олимпиада. В Сочинской Олимпиаде наш Никита Крюков завоевал серебряную медаль. И в Сочинской Олимпиаде Россия выиграла именно Олимпиаду яркой, проводя грандиозно, и войдет, конечно, яркой страницей история развития и России. А 2014 год история развития физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия войдет именно проведением первого чемпионата мира по масс-рестлингу. И мы получили высокую оценку участников 35 стран и представителей, проведением Конгресса Международной Федерации масс-рестлинга и, конечно, проводя научную практическую конференцию, мы как бы заложили начальный этап в международном уровне именно научную часть развития масс-рестлинга. Но проведенные все крупные спортивные мероприятия, включая спортивные игры народов Республики Саха-Якутия Намсах, чемпионат мира среди студентов по боксу, чемпионат России по вольной борьбе и чемпионат Кубок и первенство России по стрельбе с лука. Все спортивные мероприятия понравилось участникам, представителям, и высокую оценку получили мы руководство республики, руководство Министерства спорта и Олимпийского комитета. Сегодня мы радуемся именно победами наших чемпионов. В этом году завоевано в официальных стартах 203 медалей. Это начиная от чемпионата России, чемпионата континента, чемпионата мира, 88 золотых, 55 серебряных и 60 бронзовых медалей. Мы благодаря руководству республики по поддержке Егора Афанасьевича Борисова создали Центр адаптивной физической культуры и спорта, Управление детского спорта, Центр зимних видов спорта в городе Алдане. В этом мы выстроили именно управленческую структуру по отрасли физической культуры и спорта, начиная от детского спорта до инвалидного спорта. Вот завершение года 15 декабря распоряжением Илдархана Егора Афанасьевича Борисова мы создали республиканскую спортивную школу село Намсах, на базе которой построены именно проведением спортивных игр
стадион и спортивный комплекс. Указом президента России Владимира Владимировича Путиным в 2014 году начали в 19 регионах экспериментальные работы, а 2015 года 28 регионам России разрешает ввести и внедрить комплексы норматива ГТО. Но в числе 28 входит и наша республика. Создали центр именно принятия норматива ГТО, именно в организационном моменте, управление физической культуры, массового спорта. Поэтому в следующий год мы как бы большое внимание уделяем именно развитию массового спорта. Проведем второй этап спартакиады школьников России, это Дальний Восток, по 12 видам спорта. Начнется с 19 января. Первые соревнования мы проведем в городе Нюрнберге. Приедут дзюдоисты Дальнего Востока, будут бороться за завоевание путевку на финал. 2015 год пройдет отборы на Олимпийские игры в Бразилии, Рио-де-Жанейро. И, конечно, мы очень надеемся нашим лучшим спортсменам, которые представляют именно республики России, ну и другие азиатские страны, завоюют лицензию на Олимпиаду, чтобы участвовать в 2016 году Олимпийские игры. Поэтому следующий год очень ответственный. Я хочу поздравить любителей спорта, спортсменов, тренеров, работников физической культуры и спорта с Новым годом. Желаю в Новом году спортивной удачи, счастья, благополучия.
Күнді доғыттар әйетіне саңа жылынан итетік істеміне адделевін саңа жылға әлбәқ спортивны сетейлері, оны бейге чемпионлар бет, призердар бет, чулу спортсменлар бет бейетіне кайынан қотынтынан өрттінер ден. Сақабыт сірі чәлгея хайынан бейге үтчаттар бет, доғыттар бет кайылары қотулары құруқ, жоны әргені түме, жоңы әргея қолығыр бола тұрдың. С 7 по 10 января в зале ДЮСШ номер 1 состоится республиканский турнир по боксу среди юношей и девушек в памяти мастера спорта международного класса Николая Жиркова. Программа соревнований: 8 января предварительные бои, 9 января полуфинальные бои и 10 января финал. По результатам турнира лучшие участники будут зачислены в сборную города Якутска. Справки по телефону 8 924 167 45 95. Детско-юношеский спортивно-оздоровительный клуб «Дарк» объявляет дополнительный набор детей возраста 5 лет и старше в секции по дзюдо и самбо. Профессиональные сертифицированные тренера будут работать с вашими детьми по следующему расписанию. Секция самбо в понедельник, среду и пятницу, а занятия по дзюдо во вторник, четверг и субботу. Справки по телефонам 45 35 49 704 135. Уважаемые любители спорта и физической активности, приглашаем вас в спортивный комплекс «Дохсун», в котором вы сможете записаться на следующие секции: футбол, пулевая стрельба, оздоровительный бег, стрельба из лука, бильярд и настольный теннис. Для детей школьного возраста запись бесплатна. Принимаем коллективные заявки по всем видам секций. Также в спорткомплексе для вас работают тренажерные залы, которые оснащены широким ассортиментом тренажеров, позволяющие проработать все группы мышц. Это силовые и кардиотренажеры, богатый гантельный ряд и все необходимое для работы со свободным весом. Наш телефон 40 25 17. Плавательный бассейн «Самородок» приглашает всех жителей и гостей столицы. Для вас работают 2 ванны, в которых помимо разовых посещений проводятся занятия по программе «Папа, мама и я», лечебно-физической культуре на воде и аквааэробике. Все занятия ведут высококвалифицированные тренера. Также в здании плавательного бассейна работает секция по фитнесу и тренажерный зал. Наш контактный телефон 42 41 44.